По причине обилия информации в современном мире человек становится растерянным. Для того, чтобы лучше жить, ему нужны ориентиры. Мистики и философы владеют такими ориентирами. В видео мы представим вам 10 простых, но чрезвычайно глубоких в своей основе правил лучшей жизни. О них всегда знали мудрые, и их забыл современный человек. Будда говорил, что человека пугает не действие, а не знание того, что нужно делать. Если у каждого человека были бы простые и доступные для понимания правила, делающие личность развитой и гармоничной, и с помощью которых он смог бы жить лучшей жизнью, стать счастливым для такого человека было бы закономерным событием в его судьбе. Вот 10 правил лучшей жизни, согласно которым живут мудрые мира сего и призывают жить остальных. Перестаньте волноваться. Это первое правило лучшей жизни является одним из самых важных. Дело в том, что волнение не дает ясности картины. Представьте водную гладь. Когда она волниста, то яркость солнца и голубизна свободы небес отражается в такой воде с искажениями. Ровно так же волнующийся человек видит окружающее неправильно и фальшиво. Наука говорит о том, что беспокойство напрямую влияет на снижение активности в конструктивной социальной жизни человека, выполнение им социальных обязанностей и влияет на его умственное и физическое здоровье. Обеспокоенность истощает нервную систему и делает жизнь невыносимой. Между тем, вдумчивость и глубокомыслие не имеют ничего общего с обеспокоенностью. Они дают выход из любой сложившейся ситуации. Обеспокоенность же загоняет человека в тупик. Остановитесь и посмотрите на вещи спокойно и взвешенно. Это приблизит вас к решению любого вопроса. Остановите попытки контролировать жизнь друзей и родственников. Мы привыкли манипулировать кем-то в жизни и участвовать в чьих-то манипуляциях настолько, что воспринимаем подобное отношение друг к другу как норму. Это искажение и аномалия в здоровом человеческом обществе. Присвоение себе права властвовать над кем-то и стремление давать непрошенные советы истощает каждого. Вместо того, чтобы жить своей жизнью, человек сосредоточен на чужой и старается ее контролировать. Подобное поведение энергозатратное и неэффективное с точки зрения ясности восприятия происходящего. Помните, что лучший довод – это собственный пример. Следуйте сами тем советам, которые вам бы хотелось дать остальным. Своими доводами и неуместными советами мы утомляем себя и окружающих. Сосредоточьтесь на своей жизни, и в ней появятся единомышленники. Умерьте честолюбие. Честолюбие – это стремление к высокому статусу, известности и славе. Подобное стремление развивается и культивируется в социальных сетях и масс-медиа. В результате люди ставят себе разрекламированные и чужие цели и живут не своей жизнью. Амбициозные люди впадают в крайний эгоизм и готовы на действия, если видят заинтересованность или несправедливость только по отношению к самим себе. До других им нет дела. Честолюбие строится на иллюзиях и ложных целях, которые забирают энергию от того, что действительно нужно человеку. Человек перестает видеть смысл в том, что у него уже есть. Чтобы быть гармоничной личностью, не обязательно быть известным. Чтобы обрести счастье, не требуется занимать высокий пост. Вы определите настоящий смысл вашей жизни, когда в вас пропадет честолюбие, и вы откажетесь от излишней амбициозности. Не копите больше, чем вам нужно. Из-за ложных жизненных ориентиров человек начал путать богатую и полными чувствами жизнь с суммой на своем счете. Между тем, деньги лишь делают вещи доступными. Если финансы являются смыслом жизни, то такое мировоззрение не приводит человека к настоящему богатству, а его чувства к нужной глубине. Деньги должны служить, вместо этого человек служит деньгам. Тот, кто работает исключительно за деньги и видит в накопительстве смысл жизни, не живет вовсе. Часть энергии человека должна непременно быть направлена на развитие сильных и благородных сторон личности. Помните, что мир дороже денег, а все потуги человека, живущего ради накопления, в любом случае оборачиваются местом на кладбище, на которое он уже давно заработал, и где он не будет отличаться от других. Сконцентрируйтесь на гармоничной жизни. Нужные суммы денег придут, когда в вашей жизни появится ясность, понимание и живое дыхание ваших раскрытых чувств. Учитесь расслабляться. Древнее знание говорит, что единственный дьявол, живущий на земле, это человеческая глупость. Глупость владеет человеком, когда он напряжен.
Она останавливает созидательный процесс и блокирует любое конструктивное решение и действие. Каждая ситуация должна решаться естественно. Преодоление и внимание не означает напряжение. Напротив, они делают человека эффективным. Чтобы быть эффективным, не нужно быть напряженным. Нужно ясно мыслить и адекватно воспринимать ситуацию. Искренний и созидательный труд, чередующийся с расслаблением, способен сохранить человека на многие годы. Не забывайте, что хороший отдых – это 50% хорошей работы. Расслабление не подразумевает истощение себя алкоголем или хаотичным образом жизни. Расслабление – это смена деятельности и направление своих усилий в творческое русло. Для этого нужно хобби. Любимое хобби – это залог эффективной работы. Развивайте чувство юмора. Умение смеяться над собой – это необходимый навык на жизненном пути. Но юмор не должен быть горьким, опасным или циничным. Нужно учиться смеяться не над миром, а вместе с миром. Юмор уменьшает напряжение, защищает от глупых поступков и делает человека более производительным и творческим. Наука говорит, что служащие, посещавшие тренинги, где их обучали относиться с юмором на происходящее, испытывали меньший стресс на работе, обладали повышенным настроением и пребывали в хорошем расположении духа в течение всего рабочего времени, проведенного после тренингов. Юмор не означает несерьезности, скорее он учит понимать, что многие вещи мы воспринимаем слишком серьезно. Добрый смех над собой сделает вас лучше и повысит вашу мотивацию. Найдите цель вашей жизни. Без цели в жизни человек подобен цветку, который вянет в отсутствии воды и солнечных лучей. Многие ставят себе цели, которые связаны с их личностными желаниями. Достигнув их, они не получают удовлетворения. Цель должна быть гораздо больше личности и ее устремлений. Ни продвижение по работе, ни накопление денег не могут быть настоящей целью вашей жизни. Все это инструменты для движения к цели. Некоторые говорят, что не могут найти цель. Если вы не знаете, для чего живете, значит у вас недостаточно энергии. Сперва вам нужно наладить свой быт и привести дела в порядок, чтобы они перестали истощать вас и забирать большое количество энергии. Накопив энергию, вы сможете поставить перед собой настоящую цель. Помните, если вы не понимаете, для чего живете, вы не знаете, как нужно жить. Не причиняйте вреда никакому другому человеку. Райский сад находится внутри человека, а не на небесах. Его красота зависит от того, какие душевные и духовные цветы мы в нем садим. Мудрые говорят, что сажая чертополох, весь наш сад зарастает чертополохом. Нельзя достигнуть лучшей жизни за счет кого-то или причиняя кому-либо вред и боль. То, что мы желаем другим людям, мы привносим в свою жизнь. Из наших побуждений к другим мы строим дорогу к своему счастью. Не накапливайте зло. Помните, что факт обиды и злости на кого бы то ни было – это признаки неустоявшихся и приземленных устремлений неразвитой внутренней человеческой структуры. Сила происходит от целостности. Ваша злоба, негодование и ненависть – это ворота, через которые от вас утекает энергия и которые делают вас доступным к любым несуразностям этого мира. Избавьтесь от зла внутри себя и сосредоточьтесь на своей судьбе. Так никакое внешнее зло не сможет на вас повлиять. Воздерживайтесь от гнева. Гнев – это причина, по которой человек становится слепым, даже обладая прекрасным зрением. В минуту гнева мы можем создать ситуацию, на исправление которой понадобятся годы и десятилетия. Гнев подобен тлеющей искре в вашей душе. Лишь только подует ветер, как пожар охватит весь ваш дом. Недовольство к людям нужно заменить пониманием и осознанием причин их поведения. Не нужно делать замечания и указывать человеку, если вы сами в подобной ситуации совершили ошибку. Воспитывайте в себе милосердие. Гнев превращает ваше сердце в бесчувственный лед. Помните, что слеза Герды растопила сердце Каю, вернув ему чувство и жизнь. Сочувствие к другим и искреннее стремление понять мотивы способно нас избавить от гнева и защитить от черствости и бесчувствия, которые превращают жизнь в серую череду дней, наполненную несчастьем и злобой. Будьте милосердны. Милосердие ведет к великодушию. Величие души откроет перед вами ваши духовные силы и сделает жизнь сказкой. Не обвиняйте никого. Обвинение кого-то или чего-то в своих невзгодах и неудачах
это признак незрелости души. Мы попадаем в плохую ситуацию, не умея полностью и правильно воспользоваться доступными нам ресурсами. Природа и мир не загоняют человека в угол и безвыходное положение. В тупике человек оказывается из-за своего непонимания. Не обвиняйте никого. Поддерживайте здоровье в теле, развивайте ваш интеллект обучением, ваши чувства с помощью возвышенных идей и творчества, а ваше духовное начало с помощью глубокого чувства единения со всем живым. Вы увидите, что в мире нет нужды никого обвинять, даже себя. Вместо этого нужно сделать выводы и принять ответственность за свою жизнь. Научившись мыслить ясно и без злобы, вы преодолеете любую ситуацию, получите необходимый опыт и станете умнее. Представленные 10 правил способны привести человека к прозрению и лучшей жизни. В своей простоте они обладают максимальной эффективностью и глубиной мудрости. Эти 10 правил лучшей жизни может воплотить каждый человек в своей повседневности, начиная с этого момента. Все, что вам для этого нужно, это желание познавать и раскрывать свой внутренний потенциал. Каждый человек имеет право быть счастливым. Мудрые говорят, что человек сам из-за своего непонимания и незнания лишает себя счастья. Зачастую у него нет плана на свою жизнь. Он не смотрит на жизнь стратегически и не видит глубинных связей между вещами мира. Между тем, именно философское мышление и развитая внутренняя психологическая конституция оздоравливают жизнь и избавляют от множества неприятностей. Избавляясь от неприятностей и невзгод, вы сосредотачиваетесь на главном. Так вы становитесь сильными, мужественными, счастливыми и выполняете собственное предназначение.